Всем привет, это Арт-территория и специальный выпуск о современном искусстве, которое рождается прямо здесь и сейчас в такой нестандартной локации у нас в Приднестровье. В общем, прямо по курсу «Интересное погружение». Поехали! Что такое белый шум? Вообще, мы часто это словосочетание слышим в контексте с детства, с воспитанием детей. Но у него есть вполне понятная техническая терминология. Итак, белый шум – это особый тип звука, в котором одновременно распределены все частоты, слышимые человеком, но при этом они равномерны по громкости. Так вот, этот самый белый шум – это мы, зрители, все присутствующие на выставке. А вот цвета, настроения и эмоций добавят искусство. Ну вот с названием мы с вами разобрались, белый шум. А теперь давайте поговорим про современное искусство. Что же это? И здесь тоже есть вариативность событий. Вот смотрите, с искусствоведческой точки зрения современное искусство начинается примерно с 1960-70-х годов. О чем это? Это нарушение форм, всех стандартов, использование технологий внутри самого искусства. А что же касается сегодняшнего дня? А теперь, собственно говоря, в современность. Вот здесь, в локации, которая, абсолютно собой не предполагает выставку, она будет рождаться. И это своего рода эксперименты, самые настоящие, с энергией. Приднестровские художники, они увлекают своим видением мира. И хочется об этом рассказать везде и каждому. Итак, 9 художников и 1 дизайнер. Из белого шума будет рождаться то самое искусство. Так, сейчас самое время задать вопрос организатору, идейному вдохновителю всего этого события. Оля, скажи, пожалуйста, какую цель ты вообще в перспективе преследуешь? Для чего нужен такой серьезный масштаб? Спасибо, хороший вопрос. Начну с того, что Ассоциация креативных индустрий начинает сейчас активно развиваться. И стартом было именно это мероприятие. Хотелось собрать на одной площадке, на одной платформе именно художников, ценителей искусства и зрителей. То есть, чтобы художники были увиденными и услышанными. Это первая цель. И вообще, в принципе, мы планируем развивать не только эти мероприятия. Похожие. В следующий раз это могут быть не художники, это люди вообще в целом искусства, музыканты, актеры и так далее. Юмор входит также в наши планы. Открыты для любого творческого взаимодействия. Совершенно верно. То есть, друзья, если у вас есть какие-то внутренние творческие инициативы, вы знаете, куда обратиться. В Ассоциацию креативных индустрий. Совершенно верно. Присоединяйтесь, впереди нас ждут большие планы, грандиозные мероприятия. Искусство – это про самовыражение, саморефлексию, про поиск себя в этом мире и в этой жизни. И вот эта выставка, в том числе «Белый шум», она об этом, что мне кажется невероятно важным. Мы здесь говорим не только про изобразительное искусство в разных его формах и стилях. Мы здесь создаем синергию. Перформанс танцевальный, покажем вам его отдельно. Конечно же, показ моды от Алексея Соболя и рождение произведения прямо в моменте. Это все невероятно увлекательно и красиво. С большим удовольствием хочется вам показать танцевальный перформанс, который состоялся в начале выставки. Это как рождение искусства, ведь все мы в какой-то момент белый лист. И благодаря тому, что рождаются идеи, появляются те самые краски жизни. Вот такую аллегорию хореографическую нам помогла создать Ольга Якимченко, руководитель театра танца «Бум». Самое время пообщаться с художницей, самой молодой участницей этой выставки. Валерия, здравствуй. Расскажи, пожалуйста, переживала ты или нет? Все-таки тебе 18 лет, а ты уже экспонируешься на выставке. Да, были немножко переживания. Самая молодая, первый раз в этом участвую. Для меня это прям
шок. Ну, я уверена, что у тебя все получилось, потому что работу ты делала заранее. Почему именно гобелен? Почему такой вид творчества ты выбрала? Потому что я учусь в высшем художественном Виндзорском колледже, и моя специальность — это декоративно-прикладное искусство, поэтому я решила его, так сказать, в массы продвигать. Очень показать, правильно. что- Кто, если не ты, правильно? Ну, тоже верно. Пусть все получится. Спасибо большое. Это Антонина Павлик и ее тема в творчестве – анималистика. Рада представить вам художницу Валерию Чебанову. Она смело экспериментирует. Масляные акриловые краски, люминесцентные, ультрафиолетовые покрытия, авторские техники, цифровое искусство и даже NFT. Друзья, на нашей выставке представлена еще и творческая семья. Светлана, профессиональный фотограф, знает все Приднестровье. Но более того, у Светы есть сестра, которая художница и которая сейчас работает в Испании. Вот ее работы. Расскажи, пожалуйста, поделись, сложно ли было соглашаться сестре на участие? Когда мы увидели объявление о том, что будет такая выставка, на самом деле я сама предложила Маше, давай мы что-то выставим, но Маша немножко сомневалась. А почему? Потому что здесь представлены ее немножко старые работы. Она свой стиль немножко трансформирует, изменяет, поэтому ей, наверное, хотелось бы показать что-то новое, актуальное, но, увы, прилететь сложно, да. доставить как минимум из Барселоны сюда требует времени. Это наши любимые работы. Вот эту большую специально сделала для дома родителей, а вот та из моего дома. Алена Николаева работает в абстракции и минимализме, но это не диалог между художником и зрителем, это разговор света и тени, рельефа и пространства. Ирина Дмитриева пишет в стиле фотореализма, делая это с особым уважением к миру и природе. Продолжаем знакомство с нашими авторами. Натали Битан, она же Роузи, называет свой стиль сакральным космизмом. История глубокая, проникновенная и, можно сказать, с вселенским подтекстом. Сегодня на выставке очень много абсолютно разных историй, и максимально хочется их подсветить. Здравствуй, Лана. Я знаю, что ты сегодня представляешь работы своего отца. Расскажи об этом поподробнее. К сожалению, Леонтия Бушника нет рядом с нами. Но я горжусь сегодня быть проводником творчества моего отца на данном мероприятии. Екатерина Марарь, художница, которая не просто представила одну из своих работ, она была участником перформанса в реальном времени, создавая картину, которую в финале мероприятия продали на аукционе, можно сказать. Старт большой карьеры дан. Ну, как я вам и анонсировала, у нас сегодня разговор не только об изобразительном искусстве, в том числе будет погружение в мир моды. И посмотрите на этот стол, на эту красоту. Сейчас мы познакомимся с дизайнером, зададим ему несколько вопросов, ну а, конечно, потом мы посмотрим сам показ. Доступ к дизайнеру разрешен. Но у меня, наверное, главный ключевой вопрос. Твоя коллекция называется «Фемида». В чем идея, в чем замысел твой авторский? Почему такое название? Фемида изначально претерпевала большое количество трансформаций. Изначально это были какие-то отсылки к древнегреческим богам, не было какой-то окончательной формы. Мне приснился сон. Мне не хватало... В летнюю ночь? Да, мне не хватало связующего какого-то элемента, который бы красной линией проходил бы сквозь всю коллекцию. И это оказалось вот этот палантин, который окутывает лицо женщины, девушки, модели. И на этом и начала выстраиваться вся история, концепция, да. Фемида — это, скорее всего, наверное, про женщину не просто слабую, про сильную, про
очень иногда и независимую, иногда и жестокую. Не все же может быть прекрасно. Ой, ну ты ж про нас прям, ну один в один. Да, поэтому как бы вот как есть. Я показываю свою интерпретацию сильной властной женщины, которая независимая, иногда бывает даже очень опасная. Ну и как и сама Фемида, она не влияет. Справедлива, да? Справедлива, да. Да. Вот. Ну, удачи тебе, а мы Спасибо. зрителям покажем, что у нас получилось. Друзья, в рамках одной программы просто невозможно вас познакомить со всеми художниками, показать все моменты и нюансы. Это я прекрасно понимаю, но мне очень хотелось передать вам эту энергию через экран, что у нас сегодня получилось, настоящее арт-событие. Называется оно «Белый шум». А с вами была арт-территория. Мы расширяем границы вместе.